Так, один мастер отдыхает. Так, шумоизоляция. Так, и здесь то же самое. Осталось немножко. И закончим и здесь. А вот как оно и было. Так. Все приготовлено у нас. Осталось плитку положить. И все. Здесь окно поменяли. Деревянный. Вот так вот. Так, инсталляция. Все подключили. Осталось еще немножко. Здесь тоже все. 'Что ж, еще один рывок и будет все готово.